Леонидас на этой сцене. Леонидас, ну что ж, вы не предупредили, что вы будете не один, а с очаровательной спутницей. Не стесняйтесь, пожалуйста. Я всегда с очаровательной спутницей и с одной. Ну, откройте тайну, пожалуйста. Кто эта очаровательная незнакомка? Это мой концертмейстер и супруга. Что по совместительству, не знаю. Ну, собственно, значит, серьезные занятые люди вышли к нам на эту сцену для того, чтобы показать что? Сегодня, да, вы знаете, мы, развлекая, просвещаем. Сегодня у нас прозвучит произведение Ганс Христиан Моцарт. В основном, Луи де Фюнес Шопенович, да, еще может. Да, оно называется «Турецкий марш», либо он же «Ронда в турецком стиле», либо он же «Ронда а-ля турка». Ну, я думаю, что лучше уже отдать вам эту сцену на откуп. Соответственно, я так понимаю, будем играть не очень стандартным образом. Прошу занять свои места, кому нужно занять. А вы пока, Леонидас, озвучите мне ставку, сколько денег вы поставите на... Я думаю, 4000. Ты 2, я 2. 4000. 4000 рублей. Дорогие телезрители, прямой эфир. Заходим прямо сейчас на сайт night.m24.ru и начинаем голосовать за наших участников и поможем им заработать деньги. Либо голосуем против, и они свои 4000 потеряют. Голосование бесплатное, свой голос можно давать сколько угодно раз. Это ли несчастье? Итак, ваши 3 минуты начинаются. Желаю вам удачи. Поехали! До, пожалуйста. Замечательно. Раз, два, три. Никуда не убираем, ни листочек не убираем. Руки тоже не убираем. С инструмента подходим ко мне и сейчас будем отвечать на мои каверзные вопросы. Но перед этим позвольте вручить вам под наши бурные аплодисменты зрителей, кто находится в зале. И эти еле слышные, но такие же звонкие аплодисменты наших телезрителей. 3012 рублей ваш выигрыш.
А вы ловок? Вы ловок. Ну, скажите, пожалуйста, можно ли взглянуть, что на листке на вашем написано? Просто я вот попытаюсь сейчас понять. Забыли заправить копирку. Но, честно сказать, как человек, у которого всегда в детстве, я думаю, у многих наших телезрителей была такая печатная машинка, можно по выбитым буквам понять, какой текст набирал наш участник. Сколько вы используете нот в своей печатной машинке? 12. 12. Хорошо. Просто, возможно, раскрыть секрет быстрого написания книг Дарьи Донцовой. Ей тоже кто-то играет, и она... Вот, и все подряд. Скажите, но перед тем, как я вас отпущу, давно ли вы увлекаетесь подобным творчеством? И единый ли у вас номер совместной игры этого музыкального инструмента и вот этого не музыкального? Вы знаете, этот номер относительно новый, но у нас есть очень много номеров. Если понравится, мы еще придем, если пригласите. Понравилось? 3012 рублей! Спасибо вам.